Всем привет, с вами Лена Крыловская. Я снимаю влог с моря, это третий день. Мы уже оделись в купальники и сейчас пойдем на море. Время 14:17. Я не знаю, почему я не снимала раньше, но просто ничего интересного не происходило. Плохо видно, но, по-моему, там штиль. Вчера ходили на аттракционы, мама меня не засняла, потому что страха дядька там какой-то сумасшедший был. Он сказал: положи телефон. Я говорю: я не буду включать вспышку. Он все равно говорит: положи его. А на драконе меня мама не засняла. В море, и меня и нашу старшую сестру делали. Вы, наверное, не видели, но очень причётно и красиво. Покажи, вот так вот покажи. Ну, чуть-чуть красное видно. Туда как будто в море сейчас заходишь. Вот, видите, как здесь? Я уже помыла голову, поела дошик, йогурт и булочку миндальную. Сейчас буду, наверное, смотреть телек. Возможно, мы пойдем в Крабсбургер. И я очень сильно обгорела. Вот мы взяли мороженое. Первый шарик это с арбузом, потом с фисташками и третий с жевательной резинкой.